потом я позвонила очень громко. Что такое? Он оторвался. Оторвался. Понятно. А так как он, по-моему, был никому не нужен, я взяла его домой. Ава, Что такое? а ведь он кому-то был очень нужен. Нужен? Интересно, кому-то он был нужен. Моему другу я. Он очень любил его. Был к нему привязан. Если ты подаришь ему на день рождения этот шнурок, он будет просто счастлив. Будь здорова. Поздравляю тебя, Ира.